Итак, приступаем к покраске корпуса. Краска у нас акриловая, как я уже говорила, базальта серого цвета. Сейчас посмотрим, насколько она по плотности, потому что мне кажется, что она достаточно густая, возможно, ее нужно будет разбавить водой. Сейчас посмотрим, сделаем выкрасы. На больших плоских поверхностях корпуса я буду красить валиком. В труднодоступных местах, вот здесь, где колевочки, я буду красить кистью. Использую Pinax Creative кисть, также с ворсом коза. Мне очень нравятся эти кисти, я прям кайфую, когда ими крашу. Ну что, собственно, начнем.